Всем привет! Ну что, наш проект Иж Планета 30 сил, сборка его уже движется к логическому завершению. Но пока я его собираю, я решил коротенький видос заснять, скажем так, лайфхак. Ну, может не новость, может кто-то знает, как это делать. Хочу рассказать сегодня про лечение храповика кикстартера. Вот он у нас находится. На этом двигателе очень сильно проскакивал кикстартер, уже практически невозможно было его завести в последние уже моменты на старом конфиге. И чтобы не покупать новую корзину, я решил сделать, скажем так, реставрацию храпового механизма. Почему проскакивает кикстартер? Первая причина — это износ самих зубьев, они начинают закругляться и они начинают перепрыгивать друг через друга. Вторая причина — это вот этот вот износ, то есть когда он начинает искривляться, то зуб из зуба вылазит и начинает проскакивать. Вот, как решить эту проблему? Кстати говоря, такая же проблема есть и на новых корзинах сцепления китайских, где вот этот вот люфт, он очень сильный. Там буквально через месяц езды уже начинает проскакивать кикстартер. Как это лечить? Если с этим все понятно примерно, то здесь есть небольшие сложности. Как лечить на самой шестеренке? На самой шестеренке берем болгарку и вот эти вот наши зубцы мы заостряем, делаем агрессивный наклон вот здесь вот, чтобы под нагрузкой ее наоборот притягивала к ответной части. Здесь так сделать, наверное, не получится, потому что у нас здесь мешает вот эта вот часть корзины. Диск болгарки упрется вот сюда вот. Чем это можно сделать? Здесь точно так же пропилить. Пропилить можно бормашиной. Здесь диск уже обломался. Значит, вот такой вот диск используем, маленький. И этим диском, вот здесь вот, каждый зубчик мы подрезаем, восстанавливаем поверхность зуба и создаем тоже агрессивный здесь зацеп. После чего, после сборки, все это дело очень даже хорошо цепляется. Даже если хорошо создать усилие, она с трудом вылазит из корзины сцепления, то есть вот эта шестеренка. То есть при заводке все будет работать отлично. Вот, после чего все обратно собираем, стопорок вешаем, и все, ваша корзина готова к эксплуатации, и этот механизм еще проходит как минимум столько же, сколько он проходил с завода, то есть если говорить это про заводскую корзину. Вот, двигатель почти собран, осталось найти длинные шпильки под новую головку водяную. Вот это наша головка. Найти новые шпильки, прикрутить голову, сделать фланец под карбюратор, выхлоп, ну и в принципе все. Мотор можно запускать. Цилиндр уже отдел. Поршень поставил старый, который стоял на этом моторе. Поршня у меня будет отдельная тема. Ну а на этом я спешу вам откланяться. Спасибо всем за внимание. Надеюсь, кому-то было полезна эта доработка. Идея не моя, идею где-то посмотрел на ютубе. Возможно, у Талибаса увидел эту доработку. Вот. Поэтому так. Все, очень скоро запуск. Следите за событиями на канале. Думаю, результат не заставит себя долго ждать. Все, всем пока.